Всем привет! И сегодня мы будем ехать на море. На поезде. Но это вечером будет, но мы снимаем влог с утра. Да, чтобы вы были с нами с самого утра и до конца наших влогов. У нас будет неделя влогов. Каждый день будут выходить влоги, поэтому смотрите наш канал, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. А мы начинаем. Поехали! В общем, сейчас мы идем на площадку, немножко там погуляем. Смотрите это видео до конца, мы надеемся, вам будет интересно. Мы вчера, идем такие, посередине дороги сидит какой-то кот. У него ухо отгрызано. Да. У него там раны есть, Да, мы хотим сегодня его встретить. Вчера мы пытались его привести к нам во двор, покормить хотели его, но он что-то не захотел. Мы такие думаем, ну ладно, может сейчас его встретим. Короче, мы сейчас идем, погода такая как-то не очень прохладная. Да, Карина еще в футболке и шорты. Да, но я не знала, что на улице такая погода, я думала, лето все-таки. Короче, мы сейчас идем, пока что этого кота не видно. Если что, то мы пойдем сейчас покатаемся на качелях, потом, может, позаполняем личные дневники, а дальше будет видно. Короче, мы уже катаемся на качелях. Я села так, чтобы камера не отсвечивала. Да, сейчас у нас почти час. Поезд у нас на 9:30. Домой заходить Саша будет в 7, я примерно в 7:30, в 8. Кстати, мы забыли рассказать, что когда оставалось до моря 35 дней, мы уже стали считать дни. А сейчас уже сегодня ехать. Как мы дождались вообще? Да, так быстро реально время прошло. Короче, мы уже погуляли, покатались, и сейчас мы идем во двор заполнять личные дневники. Да. Также сделаем вам небольшой спойлер. Мы будем снимать кучу влогов. Будем снимать, как мы едем в аквапарк. Да, а дальше что не пропустите наши видео. Да, а дальше вы сами узнаете, не буду вам дальше говорить, чтобы было сюрприз, чтобы было интересно смотреть. Короче, мы сейчас сходили за личными дневниками. Я вынесла наклейки, фломастеры, краски, разные ручки. Сейчас жду Сашу. Присоединилась Ангелина. Сейчас мы ждем Сашу и все вместе будем рисовать. Вот Саша вышла. В общем, смотрите, что мы уже нарисовали. Да, вот. Короче, мы закончили рисовать. У нас сейчас время уже 5:30. Мы рисовали очень долго. Я даже не помню, во сколько мы начали. Сейчас я сижу, жду Сашу. Мы уже порисовали. И сейчас будем идти в магазин скупляться для поезда. Мы сейчас уже будем идти в магазин скупляться к поезду. Да. Короче, мы пришли в АТБ. Сейчас будем брать. Да. И мне. Все. Да. Короче, мы идем. Ладно. А я одну такую, я не знаю. Короче, мы скупились и сейчас идем за наклейками. Меня люди. Короче, мы уже пришли с магазина, и сейчас мы немножко посидим, погуляем. Время у нас 50 минут уже до выезда, и сейчас мы уже пойдем домой, будем собираться и выезжать, вызывать такси. Упакована, вся нашпигована. В общем, ты вся очарована. Мы выходим. Давай, Володь. В руках. Так, все. Ничего нет. Мадам. Туда. Да, вот мы, короче, на вокзале. Идем в зал ожидания, потому что мы приехали на час раньше, поэтому... Ты говорила на 15 минут. Да, но так получилось, что нам еще тут час сидеть. В общем, мы сидим уже в зале ожидания. Да, короче, скучно. Вызываем такси, скоро выходим, вызывать, да. Как ты так сделал? Короче, она куда-то убежала, одела маску для сна, почему бы и нет.
Все, мы уже, короче, идем. Поезд такой. Класс! Настя, еще такие сюрпризы. Спасибо. Все, мы уже идем. Вот мы, короче, идем, там наш поезд уже приехал, и сейчас мы будем садиться, я буду все снимать. Это первый раз, когда я так решилась прям все снимать. А, класс. Саша первый раз видел. Да, боже, я так обожаю поезда, просто 5-й вагон. А в какую сторону он едет? У нас 9-й вагон. Сейчас мы будем ехать в купе, а назад мы будем ехать в плацкарте. Ну, ладно, какая разница? Главное, что на поезде я бы запрещена. Да, вот мы, короче, идем. Так, да. Так, девочки, Короче, сейчас мы будем заходить. Так, давайте будем забирать вас. Мама, я, а как я? А, ну ладно. Мама, Да, не бойся, я тебе сейчас это самое. Подожди. Стой. Не бойся. что ты? Так, заходи. Давай. Давай. Ого, не тяжело. У меня тоже. Меня штаб просит, мужик. Я поеду. Давай. А сумку там моя лежит в первом купе. Забрал ее? Короче, вот мы уже зашли. Короче, мы где-то в конце, надеюсь, не возле туалета, но сейчас посмотрим. 34, 35. Дальше. А ну, классно, все подряд. Сейчас мы должны как-то свет включить. Блин, тут нету бортиков. Мы будем на первом. Ладно, Вы на внизу. я тут. Так, подождите. Так. Давай залазь сюда, голову. Да, Саш, я пошутила. Открывай, да, или сначала. А, ну давай, драми. Голове ты. А что это за штука? Ой, нет. Ой, нет. Короче, мы уже в поезде. Да, на втором этаже. И сейчас На Макоста. мы сейчас будем кушать. Мы купили еще И слёзки купили. И да, сейчас. И лунтика, если не купе купили. И лол открывать. А, это шторка. Еще нам карандаши берут. Да вот такие блокносики. А карандашики? И карандаш. А у Саши есть карандаши? Да, у меня тоже. Надо их распаковывать. Распаковка карандашей. Мы едем! Не кричи. Короче, мы сейчас переезжаем речку нашу, Днепр переезжаем. Нет, смотрите, как красиво ночью будет школьник. Сейчас маленькая Карина будет открывать лол. Будем открывать лол. Открывай. Давай! Класс, тут по пакетикам, прям как почти в оригинале. Короче, смотрите, какая мне лол попалась. Там поезд, поезд. Там едет поезд, да, вот. Короче, не знаю, что там Саша наснимала, но вот такая вот мне попалась, у него блестящие волосы. Вот, смотрите. Вот наши куклы. Детский сад. Нет, да. Короче, мы Мы сейчас... сейчас Барни будем Мы сейчас будем есть. кушать. Сейчас я тоже. Вот у меня распаковка Барни. Сейчас мы будем распаковывать Барни. Смотрите, как они выглядят, такие вкусненькие. Пойдем на улицу, у нас сейчас остановка 20 минут. Короче, Саша уже пошла. Сейчас я закрою. Подожди меня. Короче, вот мы уже тут. Я хочу. Давай. Молодец, Ленусик. Ленусик. Поезд. Давай.
А это Карина, Саша и Синельникова. Почему так набегались? Очень набегают. Прям очень сильно. Ну, закрывается, ладно. Будет. Мама еще на улице. О, привет. Сейчас будет трюк выполненный профессионалами, не повторять. Да, что ты же Петя подумала? Мама самостоятельно. Мама не повторяй! Какой там Васятюк? Я еще хочу Фурман Александру. повторять трюки в домашних условиях. Все трюки выполнены профессионалами. Да. Привет. А я рад. Короче, мы сейчас будем кушать. Да. Мы уже пересели на низ. Да, мы уже внизу, потому что мама уже будет ложиться спать, мои родители будут ложиться спать. Выключили нам свет, а не годит. Это да, в поезде выключили свет, но мы включили такие вот лампочки. Вообще нам тут классно, я просто обожаю. Мы рисуем. Вот, да, мы сейчас будем рисовать. Я уже порисовала. Хотите? Да, вот Саша нарисовала радугу, и там еще первые цветы там есть. Ну что, будем, короче, кушать. Всем приятного аппетита, кто кушает. В общем, мы уже сейчас будем, наверное, ложиться спать. Увидимся с вами завтра утром. Всем спокойной ночи. Короче, у нас уже примерно 12:30, и мы до сих пор не спим, потому что мы стоим уже примерно час, и мы не можем заснуть. Мы так громко смеялись, что к нам приходили и нас успокаивали. Нам сказали, что типа все люди спят, а мы нет. И нас успокаивали. Да. И мы стоим уже час примерно. Мы вообще... Господи, кто-то орёт. Мы не понимаем. Мы даже думали, что вагон отцепился, но наверное, нет. Вот. Вот сейчас к нам опять придут, если что, мы его снимем. Мы сейчас попытаемся заснуть, если получится. И завтра утром увидимся. Кстати, у нас уже 2 августа. У нас уже 2 августа. И что вы думаете, к нам снова приходила эта тетя и стала читать стихи? Ну да. Так к нам не приходила. И нам пришла тетя, стала стучать. Мы ей не открыли, и она стала нам рассказывать стихи. Девочки, так нельзя. Вы не дома вообще-то. Да, у нас маленький. У нас уже начало 2. Мы стоим уже около 2 часов. У нас уже 5 августа. На самом деле 2 августа. Мама говорит уже 3, 5. Ну блин, серьезно. Все люди хотят в туалет, а туалет закрыт. Мы стоим уже где-то часа 2, может даже больше. Пусик закрыт. Вот, короче. Ладно, я буду заканчивать снимать, а то к нам опять сейчас начнут стучать. Да. Пока. Короче, мы наконец-то поехали, да. Слава Богу. Теперь мы можем хоть в полголоса разговаривать, потому что нас не так слышно. Да, вот, мы, короче, едем, и ладно, мы, наверное, реально сейчас будем спать, потому что завтра будем до ночи не спать сегодня, не поспим даже часа. Ладно, ребят, всем пока. Короче, всем привет, мы уже проснулись, сейчас у нас время 3:33, приезжаем мы в 3:40. Мы сейчас будем быстро слаживать вещи и будем уже выходить. Вы, как всегда, с нами, пошлите. Все, мы уходим. Сейчас я... Все, мы уже выходим. Так, все, пошли. Все, я беру. Пошли. Холодно. Короче, мы сейчас будем идти на машину, у нас сейчас встретится хозяйка из домика, в котором мы будем жить. Мы сюда едем уже 2 год. Мы сейчас стоим напротив заправки, сейчас с нами должны подъехать. Нам тут нереально холодно просто, я не знаю, у меня руки трусят. Все, короче, за нами приехали, мы сейчас идем уже. В общем, Короче, мы уже в номере, сейчас будем чемоданы. да, в общем, разлаживать. смотрите это в следующем видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, всем пока.